Для и, скажем, для многих нам вопрос, для и Галя, иди присядь. Бизнес должен быть либо социально направленным, направленный, либо его думаю, вопрос, должно быть. Нет, не быть. Я думаю, что это постановка вопроса, который сейчас должна быть. Все знакомые, все знают ситуацию, всем еще раз здравствуйте. Не буду особо повторяться раз в историю болезни который называется «Добудова до некровосклонного мама. Сегодня имеем следующее. Громче Для него, для сегодня имеем следующее. И все достаточно позитивное для нас. Пункт номер один. Сегодня доказано, что эта забудова является абсолютно незаконной. Вкратце объясню, опять же, может кто-то слышал, но все-таки кто не слышал, расскажу. Забудова выдается прибудова до Днепровского университета, в соответствии с теми законодательными актами. Для выдавалась тоже прибудова до Днепровского университета. Сегодня, в соответствии с законодательством, прибудова является реконструкция здания. То есть это А и Б любой строительного документации. Реконструкцию здания может производить исключительно властных здания или арендатор согласия властных. Еще не кинеской, не по этому поводу мы очень долго выясняли почему немножко почему так сильно затянулась ситуация только недавно мы получил, я получил документы это было несколько месяцев назад что владелец неровфонрмаа их там три владельца основной владелец 77% процентов это товариство, торговельный тип Непровский не давало никакого разрешения на производство забудовы, при прибудовы до своего дома Здесь мы имеем несколько ситуаций. На сегодня это уже отражено в документах милиции. Значит, завтра в пятницу давать показания милиции. Но на сегодня уже открыто уголовное дело по поводу этой застройки. Ситуация следующая. Значит, здесь двоякая сторона. Первое, это либо работники Динского администрации, в частности, департамент архитектуры, допустили как минимум служебную палату когда они потребовали от забудовника документов, что он является здесь он не вне Второй вариант, вторая версия. Это то, что э, забудовник, товарищ МИГ-91, который МИГ-91 подала какие-то неоправдивые не, не документы при получении разрешительных документов. И в этой ситуации мы имеем в виду мошенничество. Третья, четвертая версия – это получение, и получение взятки. К сожалению, спустя энное количество лет доказать это почти невозможно, но в любом случае. Состав преступления очевиден. И уголовное дело на сегодня внесено в единый реестр досудебных расследований. Это есть такая у нас такая вещь. И поэтому уголовное дело уже открыто. Это пункт номер один. Второй. Несмотря на лоббирование господином Гуздем своих интересов в Киевраде, когда э, хочу почему, потому что сегодня мы только общались. Я понимаю, у всех разные отношения к нашему мэру. Я сейчас не хочу вообще знать. Позитивное, негативное, я просто я хочу, я хочу напомнить о том, что именно Мечко в свое время дал команду ПРО, как его э, подготовить проект распоряжения в отмене земельного участка, когда встречались с ним институтная группа. Тогда была соответствующая команда Дональд, соответствующее распоряжение было выполнено. Именно тогда не я был инициатором, а именно земельная комиссия выступала инициатором распоряжение договора. Потом многие из вас видели, кто был на заседании земельной комиссии. Почему-то у нас постоянно не хватало голоса. возникали рабочие группы, не хватало голосов на принятие решения окончательно и так далее. И так далее, и так далее. И еще раз повторюсь, у меня нет доказательной базы, что у кому-то заносил из депутатов Киевраду. Но я допускаю, что такое возможно в результате именно таких действий или каких-то других мотиваций депутаты постоянно воздерживались для принятия нужного решения. То есть из 11 депутатов, которые необходимы для принятия решения, постоянно находилось 8, 9, 7 молодцы. Остальные по коридору гуляют. Поэтому мы посоветовались при поддержке Резникова мы пошли а по короткому пути и внесли там ну, немножко. А ну, я внес уже свое проект постановления который на сегодня прошел земельную комиссию, прошел э, юридического департамента, опять прошел земельную комиссию. И завтра 16 вопросом на сессию Киверады, вопрос выносится о, э, так, не помню точно, знаю, потому что юристы формировали, все это сложно, о некоторых мерах по э, приведению данного строительства в законодательство, что-то вот примерно такое там один этого решения это отзыв, э, типа, отзыв э, условий ограничений, которые выданы с явным нарушением законодательства и по которым сейчас вот, собственно и возбуждено уголовное дело. На основании мы даем забудованную то возможность прийти к нам и попытаться поговорить с нами о уменьшении застройки. Мы не даем на это месяц ему. Если он этого не делает, мы расторгаем голову равен. Таким образом, как я обещал, либо мы добьемся снижения застройки до двух максимум трех этажей. Три не надо. Два. Мы а будем 2. разговаривать 2. все вместе. Э, таком, либо я не сильно верю, что забудовник побежит к нам и начнет договариваться. Да. Мы за будем заставлять его полностью снести всю сторону. Это вопрос принципиальный, еще раз. Для меня лично. 3. И мы сделаем все для того, чтобы это решение было, было принято. Говорю сразу, завтра будет непростая ситуация. У забудовника есть определенные вводы в Киевраде. Сегодня вопрос рассматривался на фракции. На, фракции. Ну, это удар, на этой фракции я попросил поддержать это решение. Никто не выставил, не сказал, что он против этого решения. Но я допускаю, что завтра все-таки будут все какие-то слова или какие-то действия, или пять попытателей голосов. Я замолчал, что не найти пять голосов в комиссии намного проще, чем и найти там 30 голосов в зале или 40, сколько необходимо. Нам надо 61 голос, который мы голосовал. Поэтому я в своей листовке просил вас поддержать, завтра там, провести какой-то пикет. Исходя из событий, которые были позавчера, всем известные, я просил бы отменить пикет. Но при всем при том, я бы просил, говорит, 4 человека, определяйтесь, те, кто умеет разговаривать с депутатами. Завтра с утра я распечатаю там 100-120 экземпляров листовки, которые буду просить, чтобы вы вручили депутатам, которые будут ходить в кувары. Объяснили, провели с ними работу. Объяснили ситуацию, что эта стройка идет у вас прямо над головой практически на придомовой территории в 17 метров. Что-то строится здание высотой с второго центра, центрального универма... Уже восьмой этаж да нет, То есть, объяснили а а а а а депутатам -й, -й. все это Спать нельзя, когда у нас построено Я все понимаю, давайте просто не терять время, вот у нас сухое Я бы просил бы четырех человек, которые хорошо умеют достаточно говорить достаточно спокойно могут объяснять распространить эти ставки поговорить депутата нам обязательно назад собрать 61 голос если мы собираем 61 голос это уже будет решение Киеврада. ну я начну тогда душить департамент архитектуры что они как можно быстрее выполнили бы отозвали декларацию в строительных работ я начну душить уже на основании этого э, главное управление архитектурно-строительного контроля в городе киеве чтобы они отозвали декларацию и на основании отозванной декларации с учетом того что как это, я редко такое говорю, но милиция не просто враги, на нашей стороне в этой ситуации. Тоже им не нравится гость, все при том, что у нас сейчас с милиции есть вопросы определенные по другим каких-то В данной ситуации, я думаю, что так, в течение там, нескольких недель нам удастся как минимум остановить это строительство. Дальше пусть работает уголовное дело, пусть работает прокуратура, пусть работает милиция, будет добивать. Значит, когда мне говорят о том, что он уже все равно пять этажей построил, никто ничего разбирать не будет. Я говорю следующее. Ребята, действительно в переулке разбираются два этажа офиса филарета. Девятиэтажного дома, который построен с нарушениями соответственно. Поэтому сейчас в Киеве нет Если реально у нас будет вся юридическая база, будет разбираться. И сейчас. Наша задача сейчас остановить строительство, но с какой-то периодичностью выйти на то, что это здание должно быть разобрано либо до какого-то уровня, который удовлетворяет громаду, либо до нулевого уровня. Поэтому, очень кратко, я попросил бы определиться четыре вот, человека, которые пойдут завтра со мной. Я проведу их, чтобы вы с утра вы не сидели зря, приходите в районе 12 утра. Значит, Куда? Через... 12 утра. Снизу, Прием, да, нет, внизу, внизу, нет, вниз, так, да, там будут, я, заранее переговорю, чтобы Это вам сделали пропуск. Не Это надо. Уже не надо. Не надо, идти. Мне надо, не, надо, не надо не завтра не 4, 4, 4 человека, которые я проведу в и в Раде. Вы 4 человека раздадут листовки депутатов, которым попросят вам не проголосовать, поддержать предложение Вельмовского, проект решения Вельмовского. В связи с кем-то да, объясните. А где эти депутаты? По по они будут гулять по кулуарам. А, они какие? выходят, вы вручаете листовку, по рассказывайте, пожалуйста, поддержите, что стоит у нас на голове. По коридорам, строится. где всегда ходят. Значит, по коридорам да. ходят? Нет, не да. по коридорам. Да. Я... Там у нас выходит. вот есть да, отдельный зал Киловграда, а перед ним да, журналисты, депутаты выходят. Да, там свет, да. там они там... Да. Кока-колу пьют, пирожные да. едят, да. Это да. на первом этаже. Это да. на четвертом этаже. я понял, что туда просто пройти нельзя. Поэтому много народу с собой не возьму, четырех человек я проведу. Это ваша задача номер один. Вторая задача. Вы, с вашего разрешения, я попрошу, чтобы вы выступили как представитель команды. Я ж с ними подерусь да? Не надо ничего драться. Вы не, просто выступите. У не вас, не лидература, лидература, лидература. Лидература. у вас будет три минуты на выступление. Вы скажете, что было такое строительство, оно было противозаконное. Мэр лично принес, обещал. Я покажу бумажку. Мэр лично пообещал, это было тоже хорошо с населению о том, что было это самое, и это интервью было, и по телевизору прошло. Все это расскажете. Но стройка сейчас уже абсолютно незаконна. Что надо, я за вами добавлю уже Но вы должны что-то поставить. Вы можете вот взять этот список или не можете, я а должны взять эти списки обращения. Показать, вот когда говорят, что там 8 человек против, вот извините, мы только вот за один день собрали там 8 с лишним подписей. И это только в нашем доме практически. В соседних домах мы еще тоже не собираем. Но в любом случае мы можем собрать и 500 подписей в микрорайоне. Потому что все категорически против этого Вот это вот просто скажите. Хорошо? Да, хорошо. Это примерно все. 12? Вы подъезжайте к 12, во сколько будем дойдем до вопроса нашего не знаю, это может быть час. Но вы к 12 будет на всякий случай, потому что у нас сначала повестка дня, там невыкладные питания, потом депутатские запасы, там это тоже полтора-два часа займет, поэтому, чтобы вы не устали и не ходили зря по куларам, поддержайте к 12, я вас подведу, проведу, и вы уже в спокойно по а. А. Те, Мари кто не будет, я параллельно еще раз. Пойдете? Пойдете? Определите 4 человека, а. кто пойдет. То, то есть люди желательно, которые умеют нормально разговаривать, которые могут... Он, не... он умеет разговаривать, он директор школы, умеет говорить. Ну тем более. Я когда записывалась в я была в кабинете а Галька Конечно, и мне конечно, это, конечно, мне было очень глав, плохо, глав, он, вот он она, мне дал водичку попить, подождите, вот я, я вас и он вас сказал, подождите, вот подождите. У нас, у нас, да. очень, у нас да. очень практичный вопрос, нам завтра надо получить 61 год, и это будет непросто. Подождите, потом. я скажу два слова, Наташа, он подождите. мне сказал, что с ним а этажа, такое было в что с ним этажа, почему дети он не может знать? он принес вот эту инсоляцию, которая очень хорошая, которую в Черкассах сделали. Значит, вот эта инсоляция липовая, потому что все солнце в здании, а у меня фиг что есть. Он принес, ну и чтобы вы знали, мы хотели закрыть его через инсоляцию, что не правильно. Он принес справку с завершением нашего дела. Да, да, липовую из Черкаса.